Будущее– это то, что дает нам энергию идти и двигаться вперед. Но когда у нас скрипят и болят суставы, думать о будущем совсем не хочется, правда? Возраст– это не единственная причина износа суставов. Ситуацию усугубляют сидячий образ жизни, лишний вес, травмы, метаболические нарушения, аутоиммунные процессы и даже плохая экология. Все это приводит к тому, что хрящевая ткань становится хрупкой, появляется боль, скованность движений и даже проблемы с ходьбой. Что же нужно для здоровья суставов? В первую очередь наладить обменные процессы с помощью правильного питания и очистки организма. Потом обязательно насытить организм белком, жирными кислотами, цинком, медью, витамином А, группы В, С, Д, И и так далее. Но знаете ли вы, что если просто есть витамины коробками, они будут выходить транзитом без результата, и вы будете заниматься дорогой кормежкой унитаза. А чтобы витамины действительно усваивались, нужен комплексный подход из нескольких этапов. Во-первых, сохраните и поделитесь эту важную информацию с близкими и друзьями. Вместе мы сделаем этот мир здоровее и счастливее. А кому интересно на самом деле узнать больше информации о технологии восстановления суставов без уколов и операций, пишите в комментариях слово «суставы», а лучше сразу мне в личные сообщения. WhatsApp, Viber или Telegram, все контакты в шапке профиля. Я покажу вам пошаговый план восстановления суставов и возвращения легкости, движения и подвижности.